Всем привет! вітаю вас на канале. С вами я, Ольга Шарапанюк. Подорожуючи Грузією, мені вдалося знайти фундуковий сад. І зараз ми з вами побачимо, як відбувається процес вирощування фундука в Грузії. З нами Нобзарк Соврелі, генеральний директор корпорації Кінз Мараулі. Ми знаходимося зараз у нас на полі. У нас десь 45-50 гектарів фундукового саду. У нас в основном виноград, где-то 150-175 гектаров виноградника и у нас винодельческое производство, но у нас есть вспомогательное вот производство, вот один из вспомогательных производств, у нас фундук, мы сравнительно недавно начали вот этим делом заниматься, где-то 10 лет тому назад, но у нас мы в основном выращиваем фундук и потом продаем сырье. Значит, так, или э, фундук уже очищенном виде, так что мы сами не перерабатываем фундук. В Грузии производство фундука все-таки развивается очень, очень сильно и сейчас особенно вот, э, и западной Грузии и восточной Грузии Сейчас э, процентное соотношение э, на экспорт э, вывозенного фундука почти переросло в э, вина э, в в деньгах так что фундук потихоньку становится важным. Ну Зар, скажите, пожалуйста, какая схема посадки фундука у вас? У нас где-то 6 на 6. Э, посадили вот этот сад посадили 10 лет назад, но потом обновили это, эти посадки. Но осталось вот сейчас мы пытаемся чуть-чуть изменить схему посадки, и у нас будет 6 на 3. Э, и попытаемся, чтобы... Э, чтоб, э, больше больше растений вот на, на площадь я думаю что э, схема все-таки вот сейчас у нас грузинские сорта в основном анаклиори э, не в основном а целиком стопроцентного анаклиори грузинский сор, сорт и э, там ну, оно созревает. Вот у нас сейчас сегодня 12 августа, и уже вчера начали уже сбор урожая вот по фунтукам, потому что еще надо нам где-то понадобится 10 дней, потом надо успеть все это перерабатывать, продать, чтобы потом перейти на главное дело, на виноград. Ну, зараз щойно вы говорили про сорты и сказали, що это тут лише один грузинский сорт. А mm. як стосовно сортів запилювачів? Чи використовуються вони? Значит, у нас один сорт, это правильно, на клеуре. Апелители мы не используем сейчас, наверное, от того, что здесь рядом лес, вот ближе и в лесу пьют вот, часто вот, дикие вот орехи, так что они, наверное, апелляют вот наш сад и вот потому что вот этот час окружен вот, э, участком маленького леса, так что там э, хватает. Рослину вы формуете кущем, не используете форму ведения дерева? А, это хороший вопрос, э, наверное от того, что вот когда мы сажали, э, вот специалисты, которые помогали нам, ну тогда рекомендация была такая, хотя мы думаем, что чтобы использовать технику, наверное, все-таки стоит перейти на, вот, на другую форму. И мы думаем сейчас, как это сделать так, чтобы не было полезно это все. Но я думаю, что в скором будущем мы и так сделаем. Мы перейдем на... вот сейчас у нас пустах, и потом перейдем на, на, на форму дерева. Как у вас вырешивается питание полива? Этот участок мы вообще не поливаем. Uh, здесь у нас мы находимся в Куарели. У нас uh, здесь uh, влажность где-то в году где-то 800 миллиметров. Так что uh, не скажу, что это вполне а хватает. Но uh, уже видно, что вот с вот этим глобальным потеплением все, все чаще и часто вот мы uh, встречаемся вот с Асфой и думаем, что, наверное, сделаем здесь тоже uh, полив. А, Вы сказали про то, что опаде у вас 800 мл на рік. А насколько равномерно они распределяются? Плохо, плохо распределяют. Ну, в основном это а, а, весной, а, а вот вегетацион, на вегетационный период это в основном это зимой и весной. А, а летом и осенью там мало идет. Это хорошо для виноградника, но для фундука скажем так, не очень. Ну, Кзар, в Грузии есть такая проблема, как подмерзание рослин фундука? Ну, скажем так, что это не такая большая проблема, как в других странах, как в Украине. Да? У нас все-таки не бывают такие большие заморозки, чтобы подмерзало де дерево бивают, конечно, но очень и очень редко. Вот, скажем так, последние 10 лет у нас не было таких замерзаний. Иногда в феврале месяце, когда вот дерево цветет, иногда бивает вот минус 10, но очень редко, чтобы оно опускалось ниже, чем уровень минус 15. Это очень и очень редко. Бывает. В основном у нас бывает заморский весной, ну там еще но минус 2, это гораздо больше, скажем так, вреда наносит винограду, вот когда начинается цветение винограда, чем сухондук. Мы видим, что поросль тут сухая, также видим, что трава сухая. Вы работаете с гербицидами при штамбловой смузи? Да, да наших деменциях обязательно, что мы использовали гербициды, потому что э, просто э, вручную эта работа очень-очень трудно сделать. Ну, как вы сбираете урожай? Вручную или механизованно? Сбор урожая делается вручную, к сожалению, потому что у нас, если перейдем на другую систему, я думаю, что мы перейдем и э, на механический сбор урожая, это будет гораздо легче. В этот момент у нас работает 120 человек, которые собирают вручную, и потом э, все это отвозим в наших складах, и потом уже через 3-4 дня уже освобождаем от кожуры. Так что это все, э, ну, освобождение от кожуры делается механически, конечно. Но... Это уже спелые, спелые плоды фундука, и потом уже выводим в наших складах. И где-то 10 дней продолжается сбор урожая. Где-то 100-120 чоловік роботи кожен день у нас плантація. А за один день одна людина скільки може зібрати? Значить, вони зібрають до 5 тонн чоловік, 50 кілометрів. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та очікуйте на нові відео Сонячної Грузії.